Больше 20 вопросов обсудили на своей последней перед летними каникулами сессии депутаты Государственного совета. Причем повестку осилили всего за 1,5 часа. В итоге одобрили изменения в Конституцию Коми и антиалкогольные инициативы. Назвали имена новых почетных граждан региона и нового председателя комитета по депутатской этике. Светлана Некрасова обо всем подробнее. Выборы главы в Коми снова стали всенародными. Соответствующие изменения в Конституцию республики приняли сегодня депутаты Госсовета. Одобрили они и введение нового поста – председателя правительства республики. Ранее функции премьера брал на себя губернатор. Я считаю, что глава должен быть политическим лидером и отвечать за все политические процессы в регионе. А за экономику, я считаю, должен отвечать именно председатель правительства, который должен, по сути дела, быть главным менеджером региона, который должен формировать экономическую политику. Второй немаловажный вопрос нынешней сессии – новая антиалкогольная инициатива. Время продажи градусных напитков сократят на час. Запрет на продажу крепкого спиртного начнет действовать не с 11, а с 10 часов вечера. Изначально это табу хотели распространить и на учреждения общепита, кафе, рестораны, развлекательные центры. Но затем от этой идеи отказались на время. Мы хотим посмотреть практику других субъектов, потому что неоднозначная практика идет. И мы бы хотели также, наверное, обсудить эти вопросы и с общественностью, а потом уже дальше действовать. Поэтому приняли решение пока отложить этот вопрос. Впрочем, новые антиалкогольные ограничения могут появиться усилиями исполнительной власти. Я думаю, что да, после дополнительной проработки, скорее всего, будут еще правительственные акты, которые позволят дополнительно сократить время продажи алкоголя. Ну и какие-то еще ограничения. Примечательной нынешняя сессия станет и для членов 1027 семей. Для них субсидии на оплату жилищно-коммунальных услуг отныне будут рассчитываться исходя из регионального норматива площади, а не фактической квадратуры занимаемого помещения. Благодаря этому коммунальные расходы малоимущих многодетных или больших разновозрастных семей сократятся до минимума или будут полностью компенсированы. Субсидию смогут получить и одиноко проживающие пенсионеры. Они, может быть, стали заложниками своих больших квартир, из которых они выехать не могут. К примеру, там, в Удорском районе или еще каких-то районах, где продать ее практически невозможно, эту квартиру. И чтобы они действительно получали поддержку государственную и могли платить свои коммунальные платежи, для этого принят этот закон, который позволит им получать субсидию в большем размере, чем их стандарт занимает площади. Кроме того, сегодня на сессии депутаты приняли решение о награждении 3 человек высшей наградой Коми – званием почетного гражданина республики. Ввели его только в 2011-м. По закону получить награду могут только 3 человека в год. Было представлено 26 кандидатур, представили 13 муниципальных образований. И не только муниципальные образования, были и иные структуры. В итоге звание почетного гражданина республики присвоено нашей прославленной лыжнице Раисе Сметаниной и посмертно первому ректору Сыктывкарского госуниверситета Валентине Витязевой и народному писателю Геннадию Юшкову. Светлана Некрасова, Владимир Шишкунас, телеканал Юрган.